Кашель может быть таким просто изнуряющим, что очень сильно портит качество любого человека, качество жизни. А вы обращали внимание, как на кашель реагируют окружающие? Они чуть ли не убегают от больного человека. Конечно, это понятно, ведь никому не хочется заболеть. К тому же кашель сам по себе, он не является болезнью. Он является только симптомом какого-либо недуга. И какими бы ни были причины кашля, я все же рекомендую вам попробовать народное средство. Оно поставило меня на ноги всего за несколько дней. Это средство прекрасно очищает дыхательные пути от слизи и мокроты. Также прекрасно успокоит раздраженное горло и избавит от боли в груди. Подходит оно для лечения любого кашля, но наиболее эффективно для избавления от сухого или затяжного. Часто очень бывает, что человек уже практически вылечился, а кашель все еще долго преследует его. И тут уже не знаешь, что лечить. Поэтому я рекомендую вам, смело принимайте это лекарство, которое не имеет побочных эффектов. Итак, что же нам понадобится? Каенский перец 1/4 чайной ложечки. Также 1/4 чайной ложечки молотого имбиря. Возьмите 1 столовую ложку меда и 1 столовую ложку яблочного уксуса. Также 2 столовые ложки теплой воды. Затем берем все наши компоненты, помещаем в стеклянную банку и мешаем, пока смесь не станет однородной. Вода должна быть теплой, чтобы ингредиенты, в особенности мед, быстрее размешались. Хранить рекомендую в холодильнике. Чтобы избавиться от кашля, от сильного кашля, достаточно принимать этот сироп по 1 чайной ложке 3 раза в день. Уже после первого приема вы должны почувствовать облегчение. Лечиться нужно долго, до полного избавления от кашля. Но здесь одно но. Прежде чем лечиться, рекомендую проконсультироваться со специалистом и не употреблять это средство, если у вас есть аллергия на один из компонентов. На сегодня все, дорогие друзья. Берегите себя.